Ви знаєте, у нас розговор був о том, що у нас в жовтих водах організовується воєнт оперативного командування В наказує ниже переменованих військовослужбовців, військових комісаріатів допустити до тимчасового виконання обов'язків за посадами. Капітана Малюженка Олександра Володимича, старшого офіцера мобілізаційного відділення П'ятихацького районного військового комісаріату за посадою військового комісара Жовтоводського міського військового комісаріату, представляю вам вашого нового воєнного комісара. Восьмого класу П'ятихацької середньої школи вступив до Київського Суворовського військового училища. Після його закінчення закінчив військове училище міста Орженікідзе, південна північна Осетія. Проходив службу в лавах Збройних сил Радянського Союзу, служив в Закавказі, приймав участь в наведенні громадського порядку в Нагорному Карабасі. В зв'язку з розпадом Радянського Союзу. Нас, як вчили в свій час не приймати дві присяги, вернувся на свою батьківщину, на Україну, працював на різних посадах, був заступником директора заводу Апресо, у нас був у П'ятихатках. працював начальником ДСАФа, була своя фірма, працював в адміністрації начальником відділу і ЧС, працював директором комунального господарства, мобілізований з 2004, 2014 року. З березня 2014 року по сьогоднішній день проходжу службу в п'ятихацькому РВК. Мобілізувався з установи, в якій я працював останні 5 років, це П'ятихацький територіальний центр надання соціальних послуг. тобто Соціальна служба займалися цими питаннями. Так, коротко все. Одружений, двоє дітей, один син працює, один служить на сьогоднішній день. В Збройних силах України, Все як всіх нормальних людей. Так, значить, далі продовжимо нашу оперативку. Смірний Дмитрий Юрійович, начальник МВД, пожалуйста. Зареєстрировано 142 заявления різного характеру, із яких 28 матеріалів були з признаками уголовних правонарушень. Із них 16 краш, 7 розкрито, к сожалению. Значить убийство одно розкрито. Два угона, один раскрыт. На прошлой неделе у нас было ДТП со смертью один факт вот, занимается областное управление. Значит выявлено два факта незаконного хранения, один факт незаконного хранения холодного оружия, один факт незаконного хранения огнестрельного оружия Это изъято две гранаты. Значит один факт наркотических средств изъяты наркотики и три факта легких телесных, два факта природная смерть. Значит что мне хотелось сказать, так более чуть-чуть детально, по убийству. Значит, знаем, слухи ходят по городу. Не мог я раньше довести информацию до населения. Почему? Потому что занимались как раскрытием, так потом и сбором доказательств. Вот, вчера в суде уже избрано нашим двум подозреваемым мера пресечения содержания под стражей, то есть суд учел все добытые доказательства, содержание под стражей на два месяца. Вот, поэтому убийство раскрыто, жесткое, жестокое. Хотелось бы мне сказать большое спасибо неравнодушным гражданам, потому что данное убийство было фактически раскрыто ну, как бы на 50%. Граждане, которые сообщили в ГАИ, ГАИ сообщила нам о том, что по городу летает машина на предельной скорости, за рулем которой находятся пьяные молодые люди. Параллельно у нас пошла информация о пропаже этого мужчины, то есть мы начали работать, то есть как бы сработали и дежурная часть, и ППС заблокировали эту машину, поэтому в машине, в багажнике был выявлен труп нашего потерпевшего. Более детально я уже говорю, я вам в среду готов все рассказать. Медицинская часть работала в обычном режиме, нагрузка несколько меньше была, это, наверное, в преддверии 1 сентября. Люди отдыхали. Значит, у нас по амбулаторной помощи оказание в приемном отделении экстренной медицинской помощи 109 пациентов обратилось. На прошлое было 168. По неотложной помощи выезды на дома. Значит, 100, 161 вызов на 9% меньше, больше, больше, чем на прошлой неделе. Значит, в стационаре было пролечено 141 пациент. Это несколько меньше от прошлой недели на 7%. Операций 23 меньше, чем на прошлой неделе. Значит, за прошедшую неделю обратилось два человека укушенных, которые значит, ну, за медицинской помощью. Один человек госпитализирован для проведения в общем -то, вакцинации. Значит, по поводу там информация была по поводу бешенства желтых водов. Хочу пояснить значит, уточнить, что случаев бешенства среди населения в городе желтой воды не зарегистрировано в этом году не было. Среди животных значит тоже случаев бешенства среди животных не было информации, что у нас больные животные. значит по нашей информации значит у нас только прививаются люди, которые, Подозрительные значит, на э, ну, инфицирование бешенства. Значит, и э, те люди, которые приехали из других территорий, но ну, наши, жители нашего города, значит, они прививаются у нас. Поэтому случаев бешенства в желтых водах не было. И нет. Кто рано встает, тот видел, что осталось после празднования. Но ну, тем не менее, наши люди вышли и к тому моменту, когда основная масса уже шла на рынок, то парк в принципе был прочищен. Можно, конечно, было ставить для всеобщего обозрения, но мы, не, мы не в синюшнике живем, поэтому ну, как-то непривычны желтоводцы, потому что у них грязность сильная. Поэтому все, что от нас зависит, мы делаем. Единственное, хотелось бы, чтобы было и финансировано. Я вам докладывал о том, что количество порывов очень большое на сегодняшний день, Значит, по всему городу. То, такого количества порывов, если вы вспомните, я на предыдущих оперативных совещаниях докладывал, да. если на магистральных водоводах это было 2-3, то на сегодняшний день это 10-13 на магистральных водоводах, на городских водоводах 23 порыва. Поэтому, естественно, я вам еще раз повторяю, бригады аварийные укомплектованы в полной, в полной мере. Значит, бригады аварийные у нас работают в текущем непрерывном режиме. И единственное там, как говорится, перераспределение уже по мере возникновения аварийной ситуации. Вот. Поэтому на сегодняшний день мы справляемся пока с таким объемом порывов на водоводах, в том числе канализационных сетей и так далее. Хотя износ данных, значит, данных магистралей, вот, и данных сетей городских. Водоснабжение, водоотведение составляет, к сожалению, свыше 90%. То есть эти магистрали и эти сети должны от, отслужили свой срок уже 4 раза. Их нужно было в свое время полностью говорится, строить по новой. Но, к сожалению, приходится эксплуатировать то, что у нас в наличии. За неделю, это за неделю, да. Я же еженедельно докладываю, поэтому и, и говорю, что это за неделю. Будем надеяться, что справимся. Уважаемый городской глава, уважаемые присутствующие, КП «Желтоватск Теплосеть» на текущий момент продолжает подготовку к следующему отопительному сезону. С 1 сентября с биржи отзываем 25 человек рабочей специальности. Формируем 4 бригады, которые будут работать по городу по устроению оставшихся там 25 порывов которые на текущий момент обнаружены, и будем дальше работать на отпрессовании тепловых сетей. Хочу обратить внимание водителей города. В настоящий момент будет проводиться серьезная работа на перекрестке улица Заводская, улица Гагарина. Там будет ограничено движение по проезжей части по улице Заводской в одну полосу будет проводиться за полностью замена отвода от магистрального трубопровода в сторону улицы Гагарина. Освещенность в том месте нормальная, ограждающие конструкции знаки будут выставлены, естественно, но все равно прошу обратить внимание, особенно при передвижении в ночное время. Еще хочу обратить внимание на судебное решение. На прошлой неделе предприятие получила первые три судовых наказа. Не зря, не зря обращались и юридическая компания, которая работает в городе, предупреждали должников. Такая ситуация возникнет, и она уже возникла. Фактически сейчас с должников начали взыскивать инфляционные затраты, которые насчитываются на сумму долга плюс 3% годовых, незначительная сумма. Хочу привести там пару примеров. Основной долг 6260 гривен был. Взыскана сумма основного долга плюс 4007 гривен инфляционных плюс 263 гривны 3% годовых. Итого вместо 6260 гривен человек должен платить 10531 гривен. Аналогичная ситуация еще один судебная. 2842 гривны Основного долга к взысканию 4726 гривен. значительный. предприятия сейчас массово готовят иски к должникам, у которых проходит срок исковой давности по три года, у которых есть различные судебные проблемы. Эти долги будут взыскиваться уже с инфляционными и с тремя процентами годовых. Поэтому я думаю, некоторым людям даже стоит подумать над тем, что взять кредит в банке и погасить долги перед теплосетью сейчас будет дешевле, чем потом рассчитываться с учетом инфляционных затрат. Тем более, что с 1 сентября судебный сбор, который раньше составлял 112 гривен, и предприятие его платило при подаче иска, будет составлять минимальную заработную плату. С 1 сентября. И эта минимальная заработная плата, опять же, ляжет общую сумму погашению. А если это еще через ДВС будет заскаиваться, еще плюс 10% за услуги исполнительных служб. То, что исполнительная служба как бы не совсем хорошо работает в нашей стране, обратите внимание, что из парламент вынесен законопроект о частных исполнителях, как эта практика имеется и в Америке, и в Европе. Я думаю, частные исполнители будут работать немножко более жестче с должниками. Хотелось бы поблагодарить значит, Восточный горно-ободительный комбинат в лице директора Сорокина, значит, Александра Геннадьевича, значит, в лице, в лице радника Горячего значит, и профсоюзный комитет за то, что они максимум зусиль сделали для того, чтобы в городе состоялся День города. То есть предприятие взяло на себя Большие финансовые затраты в этом вопросе, и нам удалось провести день города. Большое спасибо нашему флагману промышленности города Желтого Воды Восточному горно-обовсительному комбинату. Е, Также бы хотелось поблагодарить е, все службы за то, что участвовали в праздниках и нормально сработали. Я считаю, что эти выходные в субботу воскресенье. День города отметили нормально, на высоком уровне. Значит, кроме того, вы знаете, что значит, в честь 120-летия основания нашего города значит, мы организовали рекорд Украины. То есть выпекли булаву из теста длиною 2 метра 17 сантиметров. До этого никто в Украине значит, данный рекорд и это не делал. Так что я хотел поблагодарить значит, директора, значит, преподавателей, учащихся СПТУ-70, которые непосредственно значит, выполняли этот рекорд. А также самое, значит, для установления рекорда еще сказать, нужна была определенная финансовая сумма чтобы зарегистрировать рекорд в Украине, значит, и частные предприниматели, значит, Скибицкий Валерий, Величко Дмитрий, Мавроди Александр, Караулин Сергей, Затынацкий Анатолий, Кетов Виктор, Гирик Анатолий, Ракульцев Роман, Евгенко Александр, значит, помогли финансово, оплатили, значит, Рекорд Украины, представители приехали значит, и зафиксировали этот рекорд. Что... Мы с вами, скажем так, поставили такую скрабку в рекордах Украины, именно в желтые воды. До цього СПТУ-70 делало рекорды в желтой Александровке там, и в других городах, но а в желтых водах так, не проводили. То есть мы с вами провели рекорд и в желтых водах.